Куда отдыхаем? Слышишь, отец? Аль Пачино отдыхает. Артем, А вы еще так. Сюда, Блядь. вас, сука, горячая. Блядь, Оставьте на фанере, оба. Давай тебе. Там как раз лицо твое поместится. Что горит? Ровно в крышку влезет твоя харя. Готовим жареху грибную, которую сегодня Хотите собирал с детьми. Артем, где ты Артем, Беларусь А готовим на пне в Беларуси. Да. Артем, блог ведешь? Блог ведешь на ютубе? Охуенно. Да ты что? Мы половину потеряли. Вот один из-за чего нам хлеб готовим, да? Танцуйте, блин, ну вы заколебали, оживите обстановку, а? А где ручка? А что там горит такой черный? Танцуйте. Нефть, Вася, А вот нефть, есть нефть. добрый вечер.